я получаю сообщения, чтобы ты понимала, от людей, и получала их довольно-таки раньше, да, где ты хаешь программу, где ты говоришь вслух имя Андрея Малахова, да, где хаешь всю нашу работу. Ты знаешь, что мы делали, как мы работали, как мы не спали ночами, каких трудов стоит все это, чтобы ты своим языком от лица якобы на связи с родителями и родственниками позволяла себе вводить людей в заблуждение, что ты с ними на связи какой-то, да, и хаять нашу программу, даже не программу, нашу работу, да, очень тяжелую работу в этой истории. Ты это делаешь, и ты это делала еще до того, как я с тобой вступила вообще в принципе в какой-либо диалог, да, чтобы ты понимала, эти голосовые у меня есть, и ты это все, блядь, обсуждаешь. Еще раз, по-нормальному, блядь, я услышу в свою сторону какие-то слова, упоминание моего имени Андрея. Я надеюсь, ты меня поняла.